Здравствуйте, друзья! Очередной обзор на электроинструмент, который имеется в моей хоббийной мастерской. Речь пойдет о фрезере Interscol FM40 1000E. Обо всех фрезерах, которые у меня есть, я по пару слов сказал. Но скажу еще об этом. Как всегда, забегая вперед, мое впечатление от работы с этим инструментом очень позитивная, вещь хорошая, вещь добротная, 1100 ватт мощность, что немаловажно. Вот, все-таки не 500. Ну и цена такая, скажем, вполне демократичная, учитывая качество этого инструмента. Чем укомплектован? Двумя цангами. Одна стоит, уже здесь стоит на 8 миллиметров. Еще одна шестерка. Восьмерка точно такого же вида. Ключ для радиусов. Две штанги. Параллельный упор. Вполне себе пригодный, хороший. Ну, без микроподстройки. Это тоже для... подключается к штангам для повторения каких-то неровных поверхностей. Полезная, тоже очень хорошая вещь. Для пыли, для стружка отсоса. И что немаловажно, очень важно как бы для меня, учитывая такой маленький, удобный и легкий фрезер и копировальное кольцо, это то, что нужно. Но единственное, под него надо подкладывать подставочку, а то он тонет там в общей в подошве утопает, но ничего страшного, то такое все. Вот этому я очень рад и очень доволен. Почему? Потому что много вещей делать большими тяжелыми фрезерами, которые у меня есть, и на которые есть копировальные втулки, очень неудобно. Потому что в основном наибольшее количество работы я выполняю двумя фрезерами. Это вот этот, на мой взгляд, чудесный, просто чудесный Крайсман. И не менее чудесный Interscol. У каждого свои функции. Каждый, в общем, на своем месте, так сказать. Ну, об этом я говорил. Мнения тут разные о нем. Но я думаю, что те, кто работал этим фрезером и в объемах, скажем так, не промышленных, а хоббийных, его с головой. Я не знаю, на сколько лет его хватит, он давно у меня уже. Этот фрезер с лета. Или с начала осени, я не помню. Так, теперь включу и покажу в работе. Так. Для начала скажу, что здесь плавный пуск. Вот кнопка включения. Здесь переключаются скорости от 1 до 6. Сейчас послушайте, как он работает.
четвертая, третья, вторая, первая. Все, выключим. Профрезерую края. О. Очень удобно, кстати, защелкивается фреза старая, но вы слышали, работает нормально, удобно им, хорошо. Так, что еще в нем интересного есть? А интересное то, что его можно снять, отделить от подошвы. Вот, пожалуйста, и использовать. Ну, в общем, на что хватит фантазии вам. Или в качестве присадочника сделать какую-то приладу. Или, не знаю, там еще что-нибудь. В общем, у умельцев, я думаю, найдутся идеи технического характера, которые можно реализовать с помощью этого фрезера и с помощью вот такой функции его. Вот. Теперь, что касается люфтов, ну, как вам сказать, я вообще не понимаю, когда говорят о люфтах, какое они имеют, собственно говоря, прикладное значение, то, что он люфтит, вот этот. Так, ну люфтит, но мы-то работаем обычно, фиксируем, закрыли, зафиксировали, все, больше люфта нет, не знаю. Ну, в общем, для меня этот люфт вообще никакого значения не играет. Для каких-то супермастеров, наверное, играет. Но понятно, что шкала никакая. Ну да и бог с ней. В целом, инструмент очень хороший, очень качественный. Мощности предостаточно для огромного количества работ в хоббийной мастерской. Опять же, я еще раз акцентирую внимание, что я любителей просто работаю для удовольствия, никому ничего не продаю, вот, никому ничего не пытаюсь впихнуть, какое-то там изделие свое, которое сделано непрофессиональными руками. Вот. Ну, в общем, в семье, по крайней мере, довольна. Ничего еще у меня не развалилось особо из того, что я делал с помощью вот этого китайского инструмента. Поэтому рекомендую. Пригодится такая штука. Очень удобная. Ну, а всем здоровья, удачи и до встречи.